Что для вас ближе, городская суета или спальные районы? Вы знаете, Ирина, я совмещаю и городскую суету, и отдых, и спальный район. Мне так нравится этот район. Во-первых, рядышком, как говорится, пойдешь налево. Огромный центр красивый, шикарные магазины. Пойдешь направо, в 5 минутах набережная и роскошное море. Прекрасные пляжи. И вы знаете, здесь даже находиться приятно. У нас в доме. У нас замечательный бассейн, где мы утром плаваем, делаем зарядку. Можно позавтракать у нас в квартире. Можно позавтракать здесь. Здесь для нас всегда готовы столики. И все здесь располагает к отдыху. Нравится все. Не вижу никаких недостатков, никаких минусов в своем отдыхе.